Дарнинским управлением полиции постоянно проводится работа по предупреждению и раскрытию незаконных завладений транспорт, транспортными средствами граждан. Обращаемся к людям, просим их проявлять бдительность, сообщать о всех подозрительных случаях, о всех подозрительных гражданах, которые, ну, которых они замечают на улице. В принципе, эта работа, проводимая нами, дала результат. В дежурную часть поступило сообщение от бдительных, сознательных граждан о том, что они заметили во дворе скажем так, подозрительных лиц, которые под видом благоустроя на эвакуаторе собирались увезти автомобиль. Было сразу сообщено патрульной полиции, туда был выслан наряд, и сразу же туда выехала оперативно, выехала следственная оперативная группа. На месте люди, вывозившиеся авто, вывозившие автомобиль, представились сразу сотрудниками коммунального предприятия сказали они эвакуируют автомобиль по решению Суда при более тщательной проверке документов законности вывоза оказалось, что это просто люди, которые хотели заработать легких денег, не работающие, при, ну, соответствующей экипировке, с соответствующими транспортными средствами, эвакуатором они приехали и пытались вывести автомобиль, который некоторое время без присмотра находился во дворе. Сразу был установлен хозяин автомобиля. В отношении лиц избрана мера пресечения. Проводится расследование, устанавливаем другие факты их преступной деятельности, причастности к другим преступлениям. По данному факту в единый реестр судебных расследований внесены сведения о совершении преступления, предусмотренного статьей 289 Уголовного кодекса Украины, части 2. Проводятся Мероприятия. Ви місцевий мешканець проживаєте в Дарницькому районі? Так. Да. — За що затримані працівниками поліції? — За спробу побутку автомобіля. Розкажіть, як це все було. Ми ну, загрузили його на лофет. Ви місцевий мешканець? Так. Да. — Де ви проживаєте? Ну, в Києві. В Дарницькому районі? Так. Да. За що затримане працівниками поліції? За те, що вони вважають, що я охороняв машину. А ви? Ну, як це розкажіть, як це було? Ну, я їхав до мене, попросили, щоб я допомог загрузити машину на лафет. <клес> Не знаю то, то що вона розвивається. Угу. І що далі? Ви були в яких жилетах? Чи в чому ви були одіти? Як ви представилися працівникам поліції? Mm, так, як є. Вы представились работниками коммунальных... Это не я представлялся. Кто-то другой? Да. はい。<laughs>